Ребят, сегодня я вам хочу рассказать о всем известной проблеме, как стук суппортов у Lancer 10. У меня, значит, вот такой вот автомобиль. Это Lancer 10, уже рестайлинг, год у него 2011. Вот, у него такая проблема, у него стучат суппорта. Причем стучат они очень серьезно, очень громко. При переезде всяких мелких неровностей такое ощущение, как будто там вообще просто сзади нет подвески. Сейчас попробую, конечно. Не знаю, на видео слышно или нет. Что значит я делаю? У меня имеется гараж. Это, конечно, вам информация ни о чем не скажет, но я хочу сказать, что если у вас тоже есть гараж и есть минимальный набор инструментов, то вы можете сделать то же самое, что делаю я. Собственно говоря, вот беру я направляющую, зажимаю ее в шуруповерт, вот так зажимаю, включаю шуруповерт, соответственно придаю вращение вот этому болту, это направляющая суппорта. Потом беру болгарку, обыкновенная болгарка, обыкновенный диск, протачиваю, значит, я вот такую канавку. Потом, значит, что нужно? Нужно купить в магазине вот такие колечки резиновые. Это масло-бензостойкие колечки. Используются они, вообще используются они по назначению там, где это надо. Они продаются, можно сказать, чуть ли не на разновес. Поштучно они, в общем, продаются. Вот. Беру колечко. Вот это колечко я одеваю вот в этот паз. И потом, опять же, зажимаю направляющую в шуруповерт. И просто вот такой грубой наждачкой подтачиваю до необходимого размера, пока эта направляющая не начнет туго-туго залазить в суппорт. И все, потом просто элементарно мажем смазкой. Какую смазку я использую, я вам сейчас покажу. Вот есть смазка вот такая. Это смазка универсальная, но она тоже как бы очень хорошая, очень здоровская. Есть еще смазка специальная, прям для направляющих она используется. Я вам сейчас покажу ее. Вот такая вот смазка. ВМП Авто. Вот, эта смазка специально для направляющих суппорта. Просто, ребят, шикарная смазка. Не реклама, хочу сказать, вообще нет. Вот, и все, и потом направляющая не стучит, работает отлично, и вы ездите и наслаждаетесь тишиной в своей подвеске. Я хочу сказать, что это самая лучшая система, то есть кто-то точит увеличенные вот такие пальцы, ставит их туда вместо стандартных направляющих. Но я хочу вам сказать, что мой метод самый хороший. Почему? Потому что остаются штатные пальцы. Не нужно ничего там дорогостоящего. Вы просто покупаете колечки, покупаете такую вот смазку. И имея минимальный набор инструментов, таких как шуруповерт, болгарка, либо, если у вас нет болгарки, господи, вы можете использовать вот такую обыкновенную пилу по металлу. То есть можно делать ей. Все, вы можете устранить стук, и больше никогда они вас стучать не будут. Если вдруг резинки износились, поехали в магазин, купили такие резинки, 10 рублей стоит колечко. Опять же разобрали, резиночки эти поменяли, все, и дальше ездите и наслаждаетесь. Всем как бы удачи, я думаю, если кому-то я помог, то я буду очень рад. Ставьте пальцы вверх, подписывайтесь. Будет очень много видео про Lancer. Всем спасибо за просмотр. До свидания.